скрипка издергала, супрашивая, и вдруг разревелась так по-детски, что барабан не выдержал. Хорошо, хорошо, хорошо. А сам устал, не дослушал скрипкиной речи, шмыгнул на горящей Кузнецкой и ушел. Оркестр чужого высматривал, как выплакивалась скрипка, без слов, без такта, и только где-то глупая тарелка вылязгивала. Что это? Как это? И когда Геликон, меднорожий, потный, крикнул: «Дура! Плакса! Вытри!» Я встал, шатаясь, полез через ноты, сгибающийся под ужасом пюпитры, зачем-то крикнул: «Боже!» Бросился на деревянную шею. Знаете, что скрипка? Мы ужасно похожи. Я вот тоже ору, а доказать ничего не умею. Музыканты смеются. Влип как, пришел к деревянной невесте голова. Не наплевать, я хороший. Знаете, что скрипка? Давайте будем жить вместе.